Здравствуйте, обитатели Ютуба. У меня заклинил датчик дождя. Он находится на ховере H3, вот в этом месте. Вот. Машинка вот такая. Что делать, не знал. Перелистал все в интернете. Уже готовился полностью уже покупать его. Не знал цен, ничего. В итоге где-то как-то на каком-то форуме я нашел. Один мужик умный написал: скиньте, говорит, клемму, подождите, покурите, говорит, минут 5. И все. И оденьте, говорит, и все, говорит, в норму войдет. Я также сделал, и у меня сразу все заработало. Вот кому-то может и пригодиться это дело. Был рад вам помочь.